стих, который никогда не читала, в принципе, вслух. Даже представления не имею, как это получится. Вот. Стих старый, ну, как бы эксперимент. Природа смеется, забвением лечит, колдует над сутью моей человечей, играет на флейте моей пустотелой, а я не хотела. Зачем мне твердили, что жить не смертельно? В отдельной квартире, с тоскою отдельной, жемчужины дней рассыпая без толку по серому шелку. Опять эти губы с их теплым касанием. Зачем мою флейту спасать в наказание? Опять этот воздух прозрачный и чистый, без всякого смысла. Опять понимаю, что жизнь — это выдох, распавшись на звуки, на множество видов, корою, листвой, чешуей обрастая, без меры, без края. В излученных бредах, провалах, пустотах рождаются смыслы, как новые ноты. Так жизнь возникает бездумно и смело в излучении тела. Песчинкой ничтожной, безгласой, незрячей, совсем позабывшей про космос бродячий, в растрепанных чувствах, как в сене иголка. Но смерть богомолка тайком ухватилась костистой рукой, поскольку с рождения метит в живое, и мину взвелась часовым механизмом. Теряя харизму, любовь не спасает. Порою полночный глотаю забвение воздух проточный. Я спорить со всеми и жить по уставу, смертельно устала. А я не хотела по серому шелку, без всякого смысла, без цели, без края, в излучении тела. Но смерть богомолка, теряя харизму, смертельно устала.